Всем доброго дня! В эфире северокорейский вестник Ветер Чурчхе, который любит докапываться до самой сути вещей. Так что держитесь покрепче, мы врубаем. Такие. Дональда Трампа вовсю стала рвать демократическая пресса из-за его переписки с Эпштейном. Трамп бесится и вводит для союзников беспорядочные тарифные ограничения. Многие пытаются нарыть на него информацию из детства или юношества. Откуда у меня веснушки? Это тебя солнышко поцеловало. А дедушка сказал, что это меня тараканы обосрали. Самым интересным его ходом стал кидок европейцев на закупки вооружения для Украины. Трампу уже отказали Франция, Италия, Дания и Норвегия. Ничего, Украина только усилит мобилизацию. Только идет она у вас с переменным успехом. Премьер Венгрии Виктор Орбан отметил, что ЕС пытается втянуть страну в украинский конфликт, но он делает все возможное, чтобы этого не произошло. Также он допустил возможность выхода из Евросоюза. Объединение долбящихся под хвост извращенцев идет ко дну. Вы, бабуля, не перегибали бы. Оставьте работу Дмитрию Анатольевичу. В Европе много есть чего интересного. Например, молдавский пред-а-порте. Стиль. Стиль — это все. Евросоюз принял 18-й пакет санкций. Одним из основных драйверов этого пакета стало снижение цены на российскую нефть. Пусть посидят без энергоносителей, подумают, посчитают, как вырастет коммунальная плата. Алин, а ты можешь посмотреть, сколько там счетчики в воду накрутили, а то платить уже скоро. Сейчас глянем. Это вот эти цифры нам платить? Да. Это 43 791 и 108 633? Да. 160 тысяч, коммуналка? Это Алин. Подожди, сейчас сколько это получается? 43 тысячи, 152 тысячи коммуналку. Это только за воду, Это Алин. только за воду? Еще свет. У меня нет столько денег. Все равно мы будем твердо и целенаправленно идти к цели. Помните, целеустремленность, энергия, упорство, энтузиазм, настойчивость, инициативность – это все отрицательные качества, если человек тупой. Но вы не забывайте подписаться на наши новости, и вы будете получать самую интеллектуальную аналитику. В том, что вы видите интеллект в глазах человека. Я еще этой стрелки не рисовала на глаза. Депутаты Госдумы из последних сил бьются за цифровую безопасность России. На этот раз топор завис над WhatsApp и Телеграмом. Самое странное, что это происходит на фоне бешеной рекламы национального мессенджера Max. Кто его только не рекламировал, от инстасамки и до... Я недавно скачал приложение Max, и знаете что? Я просто офигел с того, что это приложение ловит даже в подвале Бриджит Макрон. Я 2 часа пытался созвониться по 112. Но не успел. Россиянам теперь нельзя будет заходить на экстремистские сайты, сервисы VPN станут отягчающим обстоятельством. Как прислушиваться к чужому мнению, если хочется кочергой каждого, кто со мной не согласен? Дело в том, что популярные приложения прослушивают вас и передают информацию прямо в Пентагон. Какой Пентагон? Пентагон-то уже аннигилировался от тупости. Что быстрее, свет или звук? Какой-то тупой вопрос. Звук.
Звук? Реально звук? А там не загорелось. Вся информация идет напрямую на маркетплейсы. Кто поумнее, тот регулирует выдачу рекламы своей второй половине. Манты без тыквы. Рецепт мант без тыквы. Быстрый макияж. Макияж за 5 минут. Вред шопинга. Польза Sony PlayStation для отношений. Почему нельзя говорить мужчине, что он старый? Почему ваш муж не старый? Ваш муж не старый. Властелин колец. Теперь Дмитрий Анатольевич Медведев будет регулировать миграционную политику страны. Зачем вы мне здесь, спрашивает Арина. Оказалось, что не все мигранты добрые пушистые феи. Ну и о погоде. На этот раз вой, что чересчур жарко, стал поступать из Санкт-Петербурга. Мой вам совет: отправляйтесь в пешие походы, там для вас откроются потрясающие виды. Но у нас небольшой совет, как развлечь себя в пятницу, не прибегая к психотропным средствам. Если вы любите острые ощущения и хотите поднять себе адреналин, зайдите на любой форум мамочек и напишите, можно ли кормить ребенка чипсами ребенку 3 месяца. Берите попкорн, усаживайтесь поудобнее и обновляйте комментарии каждые 30 секунд. И нет такой дороги, где тебе бы не пройти. Ты как огонь снаружи, только он еще внутри. Не забуду цвет волос, они как пламя.